Сегодня вам покажу, как снять рулевую рейку, перебрать ее и поставить на место. Машина ВАЗ-2110, как вы уже знаете, 7-й год. Пробег 166 тысяч, родной пробег. Так, для начала откручиваем 4 болта крепления рулевой рейки. 2 здесь и 2 здесь. Можете снять еще защиту, вот эту, как ее показать-то вам, вот эту защиту, чтобы она потом не мешала. Так, теперь идем в машину, я покажу, что там дверьку. И залазим сюда, откручиваем вот этот вот болт, откручиваем его, и желательно сразу. Сейчас я покажу руль, наверное. Так вот. Желательно сразу его. Тут прорезь, болт выкручиваем. Болт вот этот выкручиваем и закручиваем вот с этой стороны. И сюда вставляем пластину какую-нибудь. И затягиваем, и что вот это вот щечки разошлись немного. И будет легче, во-первых, снять саму рулевую рейку. Тем более, если вы давно ее не снимали или вообще не снимали, очень тяжело будет их вытащить, если не разжать эти губы. Вот, а если разжать, он сам туда упадет потом. Все, когда там все открутили, здесь все 4 гайки открутили, можно поддомкрасить машину, даже не снимая колесо. Я это снимаю так, вообще не снимая колесо, просто домкрачу машину повыше, но колесо у меня остается на земле, просто повыше поднимаю и вот через это отверстие спокойно выкручиваю. И да, совсем забыл, ключом на 15 надо будет отвернуть вот эти 2 болта. Если хотите, можете снять вместе с тягом, но это придется снимать рулевые наконечники, тоже тяжело. А это здесь отверткой не видно. Ага. Отверткой поиздевайте вот эту вот шайбочку, снимаете и потом откручиваете 2 болта. У вас получится вот такая штука, будет перед вами. Так, для начала откручиваем вот это. Только сразу говорю, если рейка старая, во-первых, их могут вальцовать. Вот видите, дырочки маленькие, она может быть завальцована. И тяжело будет открутить ее. И тем более, если она алюминиевая, закисает, и вообще тяжело открутить. Вот это я даже пытался зубилом. Вот, зубилом его немножко провернуть, и потом спокойно ключом он отворачивается. Так, сейчас. А потом спокойно рукой она отворачивается. Выворачиваем ее и дальше не забываем снять хомуты. Все 2 заглушки. Снимаем кожух. Если рваный, то меняем сразу его. Если нормальный, можно почистить его и оставить. Все это снимаем. И дальше откручиваем вот это. И оттуда вытаскиваем поршнек. Сейчас покажу, как он вытаскивается. Да, когда мы гаечку открутили, у нас появится такая штучка. Здесь пружинка. Резинку. Снимаем вот эту резинку. Колечко. Снимаем просто обычным гвоздиком. Поиздевайте его. Так, все, резинку вытащили. Все сняли. И теперь просто берем, переворачиваем ее. Одной рукой неудобно. И суть в том, просто берем ее и бьем, короче, об какую-нибудь деревяшку. Об железо не надо, а то расколите. Вот и все. Такая штучка. Так, далее снимаем вот эту резиночку. Просто вверх снимаем. Опа. В сторонку берем шестигранник. В моем случае это трещотка. И отворачиваем 2 вот этих болтика. Так, все сорвали. Берем, откручиваем их от руки. Стороночку. И крышку просто вверх поднимаем. Опа. Вот такая штучка там. Когда все оголили, у вас остается самое
Вот для меня это было самое тяжелое, снять вот этот червяк с места. Если у вас есть тиски, прям смело вот это зажимаете часть тиски и просто бьете вот по корпусу, короче, и червяк вылетает. Но у меня как нет тисков, мне пришлось думать. Нашел такую штучку. Сейчас покажу, что из приблуду я делаю. Получается, просто ставлю сюда, затягиваю болтами, вот. Потом переворачиваю, одной рукой держу саму рейку, вот по эту сторону, вот, по эту штуку, я просто бью молотком, и он спокойно вываливается. Так вот, червяк у нас остается на этой штуке. Опять же, червяк под выброс, потому что здесь подшипнику хана, он закусывал меня. Менять подшипник, это надо специальный съемник. Я не знаю, вообще снимется ли он, нет. Сколько я знаю, здесь вальцует на заводе. То есть его, опять же, под выброс. Ну и рейку мою, по крайней мере, рейку выкидывать. Как вы можете видеть, вот такая шняга у меня здесь. Очень долго ездила без маски. Так, а у вас, если все тут нормально, здесь червяк нормальный. Сам рашпиль нормальный, если у вас, то рашпиль вытаскиваете вправо. Вот здесь стоит втулка пластиковая. Можно отверткой, молотком выбить ее. Она нам не нужна будет. И потом только не с этой стороны, а вот с этой стороны ставим ее на место. Новую вставляем. И вот ее молотком забиваю туда. Здесь, то есть, паз есть. Она до паза доходит и дальше не уйдет никуда. Предварительно все тут смазать, и будет вам счастье. Но опять же, когда вы все соберете, как старые рейки, вам ее на 10 лет не хватит. Максимум, ну, на 1,5 года. И опять потом придется снимать и менять эту втулку. Я не знаю, либо сейчас втулки такие пошли, либо что. 1,5 года и заново делать ее надо. Как-то так. И потом собираем все в обратной последовательности. Ничего сложного нету. И да, когда вы будете заворачивать гайку заворачиваете прям до конца, прям до упора. До упора заворачиваете и просто потом на 90 градусов. Вот она до сюда вернулась, и потом вот на 90 градусов отпустили. И потом уже будете регулировать по машине. Машину поставите, когда уже будете подтягивать или отпускать, в зависимости от положения руля. Как-то так. Всем спасибо, кому понравилось это видео, ставим пальцы вверх, подписываемся. В следующем видео еще что-нибудь интересное расскажу. Пока.